Красивый город Аждот. Посмотрите. Над ним воет сирена. Вон летят, видите? Это железный купол, который их сбивает. Вот. Вот они летели и их сбили. Проща Давида и железный купол системы. По новой все. Вот. Папа, посмотри, видно, как летят. Видели? Вон, вон. Летят. Да я в окно вытаращилась. Прятаться надо. Люди уходят. Ай. Вон, полетели, полетели. Только не пойму, это наши летят или... Вон еще полетела. Хоть бы дожить, блин, до Болгарии. Вон, видите, откуда летит? Вон сколько. Вау. Прям на НЛО. Вот, смотрите. О, вау, вау. Воет далеко, это воет в Ашкелоне. Вон, полетела, полетела. Ой, и у нас завыла. Мать моя женщина. Вон они летят, летят, летят. Далеко летят. Как? Они прям близко. И оттуда, и отсюда. Ой, ой. Ой, мама. Мама. Летят, сбиваются. Вот летят откуда. Ой, летят, их сбивают. Вау, вау, вау. Вот это у нас сейчас происходит. Ёпарас, это надо окно нафиг закрыть. Твою мать, я в окно. Я в окно тут вытаращилась и снимаю. Журналист в прифронтовой. Вон, летит, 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 летит. Вы слышите? Вы слышите, что? Это война, ребята. Нехило. Опа. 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 Народ на улице. Естественно, ни одного человека. Все попрятались. Небо вон в этих, в полосках дымовых. Скорые ездят и машины срабатывают, сирены. Пожарные, наверное, ездят. Ой-ой-ой, весело. Ёпарасы не дают нам пожить. Кому это надо? Кому от этого хорошо? Полетели, полетели. Ракеты, их сбивают ракетами. Вот они летят, их сбивают, и они падают на свою же территорию. И погибают их же дети, их же люди. Как так можно? Опа. Опа. Ай-яй-яй-яй-яй. Распоясались что-то наши собратья. Красивый, нарядный город Аждот. По идее, когда завоет сирена, нужно выходить либо в подъезд, либо в укрепленные специальные помещения. Многие пренебрегают этим. Я, в частности. Я встаю между стенками большими. Очень взрывов боятся собаки. Кошки как-то не реагируют. А когда у меня была собака, был пес-боксер Чомба, он очень боялся, когда у нас в Кирят-Шмане тоже бомбили одно время. Очень. Вначале бомбили именно север. Хизбалла бомбила север. Кирят-Шмана многострадальная наша, очень много вытерпела. Посмотрите, я вам покажу маленько Аждот. Красота какая. Тут холодные цвета такие, синие, а там теплые. Вот когда тихо, такая благодать. И ветер такой сегодня, вечер такой хороший, так хочется.
выйти погулять. Сирена начинает выть автоматически, когда срабатывает вот этот железный купол, начинает завывать сирена. Пронзительно ужасно. Ну, пока тихо, пока тишина, красота.